Меня зовут Эрик. Фамилия? Я занимаюсь окнайном уже три года. Эрик, фамилию можно? Ну ага. Рассказывайте. А, Рассказывайте. Что именно рассказывать? Занимаетесь как всегда как попали? Как занимаемся? Mm -hmm. Ну, спасибо курорту лесная сказка, что они организовали вот этот Lakline фестиваль, ну и забеги, mm -hmm. Ну, У нас такого рода занятия, точнее, сборы впервые, ну вот таких масштабов. Mm -hmm. а что еще можно рассказать? А, вот если честно, насчет соревнований я ничего не знаю. Администратор есть, Василий, он знает. А как вы будете судить? Ну, я вообще... Я просто должен контролировать, как люди ходят, а судить у нас Василий. А, Василий. Стоклайна? Ну, стоклайна развивает координацию движений, баланс также развивает колени, ну и просто это очень весело и как бы помогает отдыхать, особенно после рабочих дней тяжелых. Рядом. Они там сидят в свободное время, а что-то снимал, это? Да? Просто если я один раз посмотрю, то Вы судья главный Да, я как главный организатор и главный судья данного мероприятия. Мы уже несколько лет развиваем этот спорт. Ну как развиваем? Мы начали заниматься, лет 5-6 назад. Соответственно, первую страху привезли сюда как так, в интернете нашли, там привезли стропу, и начали заниматься, понравилось. Ну и какое-то количество людей, там, ну не так много, там 10-15 человек, кто какой-то регулярности занимается этим видом спорта, ну так, для себя. Отличитель. Здесь появилась возможность организовать первый такого рода фестиваль, чтобы ну, как-то популяризировать данный вид спорта и ну, как-то заявить всему миру, что вот кроме всех известных есть такие достаточно интересные, можно попробовать. Ну, среди экстремальных спортов, я считаю, один из самых безопасных, ну и требующих минимум снаряжения. В любом парке, в любом сквере, в горике можно там 5, 7, 10, 15 метров натянуть стропу, ну и, соответственно, заниматься самосовершенством, ну, само, как самосовершенствованием, двигательного тренировками опорозвительного парада, маточка, ну, достаточно интересная а Сегодня у нас ну, такой как стартовый. У нас полноценное соревнование не получается, потому что достаточно мало людей занимается этим видом спорта. Ну, мы, собственно, всех и знаем. Yeah. Пузы делить мы не стали, поэтому сейчас мы проводим мастер-класс. Просто ходим для себя, показываем, рассказываем людям, как это делается. И после двух часов будем проводить для тех, для новичков, скажем так, кто только-только начинает, для них будем проводить соревнования, кто дальше дойдет. Ну, мы думаем, что там, да, больше 15 метров никто не пройдет, но посмотрим, мало ли. Бывают люди, которые просто очень быстро складывают начинают идти.